Эфир көрермендері, бүгін сіздермен жеке тұлғалардың тауарларды өткізу тәртібі туралы талқылаймыз. Бүгінгі тікелей эфирдің спикері кедендік бақылау департаменті саудалық емес айналым басқармасының бас сарапшысы Қалдашев Қуат, модератор мен Қалменова Гүлжан, мемлекеттік кірістер комитетінің ресми өкілі. Талқыламас бұрын мемлекеттік кірістер комитетінің ресми парақшасына тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Добрый день, уважаемые зрители прямого эфира. Сегодня мы будем говорить на тему порядка перемещения товаров физических лиц. В этом мне поможет наш спикер, главный эксперт управления неторгового оборота департамента таможенного контроля Қалдашев Қуат. Модератор я, официальный представитель Комитета государственных доходов. Очень такая актуальная тема. Спасибо, что выбрали время, мы поговорим, так как наступает вот уже пора отпусков, рождественских всяких мероприятий, и физические лица, выезжая куда-то за пределы, очень часто спрашивают, что можно завести, что можно вывести. Именно сегодня расскажите, пожалуйста, о нормах, вообще есть ли какие-то ограничения для физических лиц, в каком объеме? Саламатсыздар ма Гүлжан Султанмахмудовна, саламатсыздар ма құрметті көрермендер. Сөз бөлгендеріңізге рахмет. Енді бүгінгі өздеріңіз білетіндей, бүгінгі біздің тақырып жеке тұлғалардың жеке пайдалануға арналған тауарларды өткізу тәртібі. Әрине бұл тәртіп кеден заңнамасымен нақты белгіленген. Жеке мақсатта қолдануға арналған тауарларды кедендік шекара арқылы өткізу, ол салмақтық немесе құндық стоимостный дейді ғой, тауардың құнына қарай өте өзікті тақырыптың бірі. Тауардың құнына қарай кедендік шекарадан өткізіледі. Сол нормаларға сәйкес тауарлар кедендік төлемдерсіз немесе белгіленген нормалардан асқан жағдайда кедендік төлемдерді төлеу арқылы кедендік шекарадан өткізіледі. Және де бұл бізде жеке мақсаттағы тауарлар бұл ілеспе багаж арқылы өтуі мүмкін, немесе ілеспелі емес багаж арқылы өтуі мүмкін. Ол бізде халықаралық почта жөнелтілімдері, международное почтовое отправление, және өзге де курьерлік компаниялармен жеке тұлғалардың мекен-жайларына қазіргі уақытта интернет-магазин арқылы келіп жатқан, былайша айтқанда, посылкалар сол кедендік декларациялауға жатады. Жалпы осы тауарлардың түрлері жеке мақсаттағы кедендік декларациялауға жатады. Сонымен қатар кедендік декларациялауға жататын тауарлардың шектік мөлшері бар. Ол бізде қаржы министрінің 253-ші бұйрығымен айқындалған, және де Еуразиялық экономикалық одақтың 107-ші шешіміне сәйкес айқындалған, және де жеке мақсатта қолдануға жатпайтын тауарлар тізімі де бар. Сонымен қатар жеке мақсатта алып келе жатқан тауарлар ол тыйым салулар мен шектеулерге сақталуы міндетті. Айта кетсек, жеке мақсаттағы қолдануға бір ретте кіріп атқан, мысалы, егер шетелден ұялы телефон әкеліп, жаңа ұялы телефон сатып алып, шетелден Қазақстан Республикасының шекарасы арқылы өтіп жатқан жағдайда, ол ұялы телефондар, смартфондар, планшеттердің бірлігі 2-ден аспау керек, 2 бірліктен аспау керек. Сондай-ақ ол бізде зергерлік бұйымдар, бір адам басында 5 зергерлік бұйымдардан аспау керек. Бала арбасы бір дана, велосипед бір дана, сондай-ақ теріден жасалған бұйымдар бір дана. Енді бұдан асып кеткен жағдайда ол осы заңға сәйкес кәсіпкерлік мақсатта
әкелген болып саналады. Осындай шектік нормалар бар. Және де 107-ші бағана жоғарыда айта кеткендей 107-ші шешімге сәйкес жеке мақсатта қолдануға жатпайтын тауарлар да бар. Мәселен, ол бізде уылдырық 250 граммнан асқан салмақта ол жеке мақсатта қолдануға жатпайды. Мысалы, балық өнімдері 5 килограммнан асқан жағдайда, алкогольдік, спирттік өнімдер 3 литрден асқан жағдайда. Сондай, және де кәсіпкерлік мақсатта әкелінетін жиһаздармен, былайша айтқанда оборудованиялар, оларда сол осы шешімге сәйкес жеке қолдануға жатпайды. Және осы жалпы аталған шектеулерді ұстана отырып, жеке тұлға осы жеке мақсаттағы тауарларды әкеле алады. Жалпы сондай-ақ енді ақша жағынан, валюта жағынан да айта кеткім келеді. Бүгінгі таңда кеден заңнамасына сәйкес 10 мың ақш долларынан әкеліп жатқан жағдайда, 10 мың ақш доллардан асқан жағдайда, ол міндетті түрде декларациялауға жатады. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына, 830 жарлығына сәйкес Қазақстан Республикасында қаржылық в целях соблюдения финансовой стабильности у нас имеется ограничение на вывоз валюты, иностранной валюты более 10 тысяч долларов США, приравненной, эквивалентной более 10 тысяч долларов США. Также, если у нас на данный момент есть у наших зрителей вопросы, в течение моего выступления я готов ответить. Мы здесь подготовили на самом деле определенные вопросы, перечень, потому что очень актуальный. Больше можно рассказать по действиям. Вот, например, вы только что сказали, на одного человека можно 2 мобильных телефона. Ситуация, если человек хочет 4, скажем, 5 завести, то есть получается он 2 завозит, а остальные нет, как ему быть на границе? То есть какая-то беседа ведется, или там ему нужно декларацию заполнить, либо все уже оставить на границе. Вот более подробно об этом расскажите, пожалуйста. В случае превышения нормы, количественных норм, это будет уже рассматриваться как в предпринимательских целях. Естественно, к этому уже не может быть применена пассажирская таможенная декларация. Данные товары должны быть задекларированы уже по декларации на товары. Также при нарушении данных норм также могут применяться меры административного характера в отношении лица, допустившего такой вид нарушения. В целом мой ответ к вашему. То есть получается вопросу. Физическое лицо с собой, там, либо в багаже, условно, да, эта единица приходит на таможню, показывает, если при себе 2 он может, например, провести, чтобы понятно было, да, вопросов не возникало, а 3 заполняет декларацию сразу на месте. Правильно я понимаю? Нет, тут следует отметить, при подаче декларации на товары, на какой-либо вид товара могут быть ограничительные меры применены. Например, если сейчас у нас многие именитые бренды, например, тех же сотовых телефонов, есть в реестре объектов интеллектуальной собственности. Например, уже в рамках предпринимательской цели, если заводятся, могут быть
применены защита на правообладателей, на объекты интеллектуальной собственности. Также, так как в зависимости, тут будет ответ неоднозначный, потому что в зависимости от вида товара могут быть и применены иные дополнительные меры таможенного контроля. Ну, в связи с этим я от лица Комитета госдоходов рекомендуем это обязательно соблюдать весовые, количественные нормы, то есть соблюдать запреты и ограничения при ввозе каких-либо товаров. Спасибо. То есть получается, если разово, условно, вот сейчас декабрь, я могу завести, привязка к телефонам, да, 2 телефона, через месяц и опять 2 телефона, и ко мне, получается, вопросов не будет. Да, вот согласно нормам 250-го приказа, данные виды ограничения применяются один раз в месяц. То есть не должны, частота перемещения не должна быть больше 1 раза в месяц. Кроме автотранспортных средств для личного пользования, там уже применяется ограничение 1 раз в календарный год. Спасибо. Куата, скажите, пожалуйста, какие товары можно ввозить и вывозить без уплаты таможенной пошлины? Согласно действующим нормам таможенного законодательства, на вывоз товаров для личного пользования вывозные пошлины не предусмотрены, а на ввоз, как я ранее уже сказал, в пределах стоимостных, весовых, количественных норм и от вида завоза. Если это сопровождаемый багаж, то весовые нормы это у нас 25 килограмм, либо 500 евро. Если это почтовые отправления или любые иные отправления, доставляемые перевозчиком в адрес физлица, в этом случае у нас стоимостные это 200 евро, а весовые 31 килограмм. В случае превышения, если это, грубо говоря, посылка из интернет-магазина, в части превышения 200 евро применяется у нас 15% таможенная пошлина, либо 2 евро за килограмм. Также, если это сопровождаемый багаж, то таможенная пошлина такая же, но таможенная пошлина 30% от части превышения стоимости. А если превышение по весовым параметрам, это у нас 4 евро за 1 килограмм. Все, спасибо. Как раз здесь можете остановиться и рассказать, что запрещено вообще ввозить или вывозить через таможню? Запрещено все, что все, что вот в части полномочий таможенных органов относится соблюдение. Одна из задач и полномочий таможенных органов – это защита государственной границы в части своей компетенции. Также цели у нас защита национальной безопасности. Запрещенные товары – это все, что это общеизвестные наши товары, например, это запрещенные товары, которые могут принести к уголовной ответственности. Также иные товары, которым применяются иные виды запретов и ограничений. Товары – это у нас товары, которые относятся к специфическим видам товаров, то есть это товары двойного назначения.
Да, вот вышеуказанные товары, ну, все товары, которым применяются запреты и ограничения. По-моему, золотые слитки, да, еще нельзя вывозить? Да. Как я ранее сказал, у нас действует указ президента Республики Казахстан 830. Помимо ограничения на вывоз иностранной валюты свыше 10 тысяч долларов эквивалент, также имеется ограничение на вывоз афинированного золота свыше 100 грамм. Да, вот согласно этого законодательства есть ограничения. Спасибо. Вот здесь вот спрашивают, какие есть лимиты на алкоголь, табак и валюту? Ну, по валюте вы уже сказали. Да, вот на алкоголь это у нас 3 литра. Также вот это уже международных, например, те, кто был в магазинах беспошлиновой торговли, магазин даже не продаст. Это в duty free, да? Да, вот, да, грубо говоря, duty free, там тоже придерживаются данных норм. Это у нас 3 литра. Табачные изделия это 200 сигарет штук именно. На человека, да? Да. Либо же 200 сигарет, независимо от это обычные или же электронные. Также ограничение 50 сигар штук на человека. Теперь такой вопрос следующий. А как декларировать товары? Ну, как я ранее сказал, физлица, если это даже в пределах норм, физлица имеет право декларировать, либо же, если это в пределах норм, либо же не декларирует товары. Помимо того, что обязательно должны осуществляться таможенное декларирование. Извините. Таможенное декларирование для товаров личного пользования это осуществляется посредством пассажирской таможенной декларации. Пассажирскую таможенную декларацию можно оформить как на бумажном виде, так и в электронном виде. Даже сейчас у нас вот дички. Сейчас у нас даже предусмотрено мобильное приложение. Спасибо большое. Также можно пассажирскую таможенную декларацию подать посредством мобильного приложения eSalop, либо же на месте пересечения государственной границы. Это у нас пункты пропуска. Вот. Так вот осуществляется таможенное декларирование товаров для личного пользования. Спасибо. Так, давайте тогда здесь вот такой вопрос интересный. Как работают ограничения на интернет-заказы из-за рубежа? То есть, получается, сейчас очень актуально делать заказы какие-то через приложения, там, грубо говоря, там, Marketplace или еще что-то в этом роде. В больших габаритах, там, я не знаю, мебель какая-то там, условно, или еще что-то. Вот на них какие-то ограничения есть или нету? Да, вот ограничения у нас, я хотел бы ознакомить наших зрителей с перечнем, который не относится, перечень товаров, которые не относятся для личного пользования, согласно 107-го решения. Это у нас икра осетровых видов рыб в количестве более 250 грамм, морепродукты более 5 килограмм, это алкогольная продукция, как
ранее уже оговорено. Это у нас табачные изделия, как тоже оговорено. Это у нас природные, природные алмазы. За исключением бриллиантов не более 75 тысяч долларов США. Сейчас давайте я предлагаю сделать перерыв на 5 Да. минут, да, перезайти буквально 5 минут.